Вот в этом городе, я обучаюсь, в этом городе я проработал 16 лет в уголовном розыске. Работал начальником уголовного розыска города Кировограда, начальником милиции Ленинского района. И последние три года я работал начальником службы безопасности УВД области по борьбе с коррупцией. В 1995 году я ушел на пенсию. Почему вот здесь находятся люди? Потому что это я их сюда привел. Я три года серьезно занимался вопросами по поводу того, что с 2008 года тысячу пенсионеров, бывших работников уголовного розыска, Просто самым наглым образом. Поэтому три года я занимался перепиской и пришел к выводу, что дальше писать просто нет смысла. Потому что чиновники, во-первых, не слушают, все законы, которые касаются вот этих всех наших вопросов, извращают до предела. Поэтому я считаю, что единственный правильный выход – это выйти на улицу. И если в стране есть ответственные руководители, они должны этим вопросом серьезно заниматься. Мы требуем единства. Сюда должна приехать следственная группа и заниматься вопросом расследования. За это кто? Кто-то должен сегодня отвечать, потому что если ежемесячно каждого пенсионера обворует в пределах 500 гривен, то вы представьте за 9 лет какие то суммы вообще, то кто-то ворует. Какое вообще число пенсионеров в области нашей? Но на сегодняшний день в пределах 5000 пенсионеров. И что? Всех это, пенсионеров. Какие надбавки они получают? Ну, давай, мы сегодня вышли по поводу надбавки за ОРД. Это первое надбавка. Что это, это называется оперативно розыскная деятельность. Вот представьте себе, что вся Украина, вот эту надбавку получает вся Украина, кроме Кервородской области. Потому что в 2008-2007 году я глубоко убежден, что чисто воровская схема между УВД и пенсионным фондом. Была договоренность, вот эту постанову спрятали. И только в 2012 году, в конце года, когда я обратился в прокуратуру, начали этой темой заниматься. В пенсионный фонд было направлены довидки, как таковые, 955 довидок. Но почему-то пенсионный фонд определил, что надо платить только 78 человек. Вот 78 человек получают эту надбавку. Все остальные не получают. По каким это критериям они определили вот этих 78 человек, я представить даже не могу. Я не знаю, чем они были лучше, чем вот этот человек, чем другой, я не знаю. Но почему-то пенсионный фонд взял на себя такую миссию определять, кому платить, а кому нет. одна надбавка или еще есть -то надбах? Кроме того, вы знаете о том, что был принят закон о полиции. В конце года были внесены изменения, потому что когда принимался закон о полиции, почему-то каким-то образом милицию посчитали, она не является, то есть не причастна к этому делу. вообще-то в каждой стране даже Советского Союза были такие приняты аналогичные законы, и там э, полиция была стала правонаступником милиции, и поэтому на полицию, то есть на милицию были такие распространялись такие самые э, социальные программы, как и на полицию. но в Украине почему эту эту тему сделали по-другому? Э, признали приняли закон о полиции, а милиция как-то его вообще осталась вне закона. Но потом мы, ветераны, пенсионеры начали серьезно этим вопросом заниматься, и в конце года был принят и закон с дополнениями. Он вступил в законную силу, подписанный президентом, и вот на протяжении уже сегодня четвертый месяц этот закон бездействует. Чиновники пенсионного фонда объясняют так. Пока дает одну кое, я ценю, не даст команды, мы ничего исполнять не будем. Я задаю вопрос, что это за страна, что это за закон, если они приняты Верховным Советом, подписаны президентом, и только с позволения премьер-министра может эти законы выполняться. Или мы неправильно понимаем... Вы не числите, что это за надбан? Значит, первое, за разыскную деятельность. Вторая... Нет, это закон, то есть постанова была 1294, а закон о полиции, там введены доплаты. Имеется в виду восстановленный льгот восстановлены, но ну, не все, насколько я так понимаю. Там э, установлены новые пенсии, там установлены звания новые, ну имеется оплата новая. И там установлены гарантии, социальные гарантии как для полицейских, так и для бывших работников милиции.